Здравствуйте, друзья! С вами юрист Валерий Табаков. Сегодня 25 августа 2026 года. Я буду подробно разбирать самое громкое и затянувшееся уголовное дело последних лет в Украине. Дело Вячеслава Зинченко, которого обвиняют в убийстве Ирины Фарион. Мы посмотрим, как развивались события с самого начала, кратко. Что происходит в суде сейчас, какую позицию публично занимает защита и группа поддержки Вячеслава Зинченко, в каком состоянии процесс находится на сегодняшний день. И изюминка сегодняшнего видео, информация, которая, можно сказать, даже не инсайдерская, а такая, полученная с помощью, так сказать, интеллектуальной такой работы внутренней. И вот эту информацию ближе к концу нашего сегодняшнего разговора я изложу в виде альтернативной версии, которая время от времени даже всплывает. И не в обсуждениях, а просто в таких вот мысленных вариантах. Версия эта альтернативная, довольно неожиданная может быть для вас. Она провокационная, скажем прямо, и вызывает массу вопросов. Но я думаю, что вам будет она интересна. Все же хотят знать, почему именно защита Зинченко так себя ведет, почему она фактически не защищает Зинченко в полную силу, да? Но поехали вперед, но сначала факты, да, что можно увидеть в текущей ситуации и в открытых источниках. Итак, Ирина Фарион, известный украинский языковед, профессор, бывший народный депутат от ВО «Свобода», активный общественный деятель. Она жестко выступала за усиление роли украинского языка как государственного и часто вызывала в этой своей деятельностью острую, можно сказать, полемику, разжигала вражду. 19 июля 2024 года во Львове, недалеко от своего дома на улице Масарика 3, в нее выстрелили. Фарион получила тяжелое ранение и вскоре скончалась в больнице. Через несколько дней буквально правоохранители задержали Вячеслава Зинченко, жителя Днепра, 18-летнего на тот момент. Ему предъявили обвинение в умышленном убийстве Фарион, совершенном в связи с выполнением потерпевшей общественного долга и по мотивам национальной нетерпимости, а также незаконное обращение с огнестрельным оружием. Прокуратура, сторона обвинения, с самого начала дала понять, что будет просить максимальное наказание, а именно пожизненное лишение свободы. В информационном пространстве по делу почти сразу появилась информация о том, что ответственность за убийство Фарион взяла на себя российская запрещенная неонацистская группировка, связанная с идеологией NSWP, National Socialism White Power, то есть нацисты, расисты. Следствие указывало на определенные пересечения Зинченко с соответствующими неонацистскими каналами, и в том числе и с NSWP. Сам обвиняемый Вячеслав Зинченко вину не признал и не признает, и с первых дней заявлял о своей непричастности к этому убийству. Дело довольно быстро передали в суд. Рассмотрение началось в Шевченковском районном суде Львова, но перед этим всем участникам, так сказать, быстрого раскрытия преступления были вручены награды. С самого начала
процесс пошел тяжело. Были неоднократные продления, меры пресечения, содержание под стражей. Защита регулярно пыталась добиться изменения этой меры пресечения, ссылаясь на отсутствие прямых доказательств, на то, что Зинченко не скрывался. Суд эти ходатайства отклонял. Постепенно стали появляться и другие особенности. В частности, менялись адвокаты. Сначала защиту осуществляли Игорь Сулима и Юрий Немировский. Затем Юрий Немировский был отстранен, и к Сулиме подключился Владимир Вороняк. А позже, с 24 апреля 2026 года, после того, как Зинченко отказался от Сулимы и Вороняка, в дело вступила адвокат, доктор юридических наук Лариса Криворучко. У нее возникли серьезные проблемы с адвокатской лицензией. Эту лицензию приостанавливали, потом восстанавливали, потом опять приостанавливаем, потом опять восстанавливаем. И возникали таким образом вопросы о полномочиях Ларисы Криворучко как адвоката Вячеслава Зинченко. Суд в этой ситуации несколько раз пытался назначить государственных защитников и в конце концов назначил государственную защитницу Кару, которая является адвокатом вместе с Ларисой Криворучко, адвокатом Вячеслава Зинченко. При этом Зинченко заявлял, что хочет конкретного адвоката. Он отказывался от назначенного государственного адвоката Кары и настаивал на своем праве на защиту и праве на свободный выбор адвоката. В ходе заседаний судебных исследовались данные видеонаблюдения, результаты экспертиз, в том числе ДНК, дарологических, материалы переписок, записи разговоров с сокамерниками. Защита почти все эти доказательства ставила под сомнение, говорила о нарушениях при изъятии, хранении вещественных доказательств, о неясности идентификации человека в панамке и очках, об отсутствии самого оружия, о возможном давлении в СИЗО. Зинченко в суде заявлял, что отдельные признательные высказывания в камере он делал под давлением, для того, чтобы от него отстали сокамерники, которые это давление на него оказывали. Со стороны потерпевших активно участвует в процессе дочь Ирины Фарион, София Особа. Она поддерживает позицию стороны обвинения, прокуратуры, просит пожизненно и заявила крупный гражданский иск на 1,5 миллиона гривен. Атмосфера вокруг заседаний напряженная. Нужно сказать, что довольно рано вокруг Зинченко сформировалась группа поддержки. В основном это женщины разного возраста, из разных городов Украины. Они приезжают на заседания, иногда в одинаковых футболках с портретом обвиняемого и надписями вроде «Зинченко невиновен» или «Свободу Вячеслава Зинченко». Они координируются в социальных сетях, в ТикТоке, открыто заявляют, что не верят в причастность Зинченко к убийству и считают дело политическим, провокационным или даже местью. Между этой группой поддержки Зинченко и сторонниками Фарион у здания суда периодически возникают словесные стычки. Одни скандируют требования свободы, другие требования пожизненного заключения. Внутри самой группы поддержки, судя по комментариям, по публичным стримам, тоже не все гладко. В группе поддержки
имеют место разногласия по поводу работы конкретных адвокатов, по поводу финансовых вопросов и по поводу стратегии и тактики поведения группы и ее деятельности. Сам процесс при этом сильно затянулся. Были переносы из-за неявки адвокатов, отводов судей, необходимости знакомиться с новыми материалами, заявлений о давлении и даже упоминаний о голодовке со стороны обвиняемого. По состоянию на лето-осень 2026 года окончательного приговора все еще нет. Дело находится на стадии дебатов. Меру пресечения при этом продолжают продлевать. Процессуальные споры не прекращаются. Дело остается в активной стадии рассмотрения. Следующее заседание послезавтра, 27 августа. Если суммировать то, что звучит открыто, линия защиты в целом выглядит так. Нет бесспорной прямой видеофиксации лица обвиняемого в момент выстрела. Отсутствует оружие как вещественное доказательство. Есть серьезные претензии к качеству и допустимости экспертиз. Есть многочисленные процессуальные нарушения и вопросы к работе следствия. И имеет место давление в местах содержания под стражей. При этом Зинченко последовательно заявляет о своей невиновности. Группа поддержки повторяет те же тезисы публично и эмоционально. Ну а теперь о той самой версии, о которой я объявил с самого начала, а именно о тактике, о операции «Штурм Бастилии». Тактика деятельности группы поддержки Зинченко. Так вот, в части обсуждений, особенно в более закрытых или идеологически заряженных кругах, появляется альтернативная интерпретация происходящего. Это касается тактики группы защиты поддержки Зинченко. Согласно этой версии, настоящая цель определенных людей из окружения Зинченко, группы поддержки и части этой группы вовсе не добиться оправдания или освобождения Зинченко. Нет. Наоборот. Им выгоднее, чтобы суд вынес таки обвинительный приговор. Желательно пожизненный. Причем этот приговор должен быть по этой версии вынесен на основании тех доказательств, которые сама защита считает слабыми, сомнительными и даже сфальсифицированными. Ну как вам, друзья, такая тактика? Логика этой версии примерно следующая. Если Зинченко получит пожизненное по фальшивке, то его можно будет представить как политического заключенного и как жертву системы. А дальше использовать этот приговор как повод для резкой эскалации. Некоторые прямо говорят о сценарии, напоминающем штурм Бастилии. Громкой, возможно, силовой или массовой акции, которая должна раскачать общественную атмосферу, создать образ несправедливого суда и вызвать более широкое массовое движение, вызвать массовые беспорядки, которые выгодны в
том числе и стране-агрессору. В таких рассуждениях нередко звучат характерные формулы. Одна из них – санитарная служба не спит. Под этим обычно подразумевают, что определенные силы проводят своеобразную зачистку или даже преследуют собственные долгосрочные цели. Другая фраза – им Бандера не отец. Ею подчеркивает, что мотивы этих людей не совпадают ни с классическим украинским национализмом в духе Бандеры, ни с простой человеческой защитой конкретного обвиняемого. Еще раз подчеркну, максимально ясно, это именно альтернативная версия, она существует, в информационном поле ее обсуждают, вокруг нее строят теории, то есть предполагается, что она может быть реализована. Однако в открытых заявлениях адвокатов, в публичных выступлениях группы поддержки и в материалах заседаний прямого подтверждения этой версии нет. Напротив, официально и защита, и сторонники Зинченко продолжают настаивать на невиновности и требовать свободы. Никаких документов, переписки или прямых признаний, которые бы доказывали наличие плана операции «Штурм Бастилия», в открытом доступе на сегодняшний день не предъявлено. Поэтому пока это остается на уровне предположения и интерпретации. Если когда-нибудь появятся конкретные проверяемые факты, их можно будет разобрать отдельно и уже с опорой на доказательства. На этом пока все. Дело Вячеслава Зинченко продолжается. Ситуация остается динамичной. Новые заседания, новые заявления сторон или какие-то существенные повороты могут изменить картину. Если это произойдет, мы обязательно вернемся к теме и разберем свежие детали. Спасибо, что слушали. С вами был юрист Валерий Табаков. До новых встреч.